Для вас вітає в ефірі. Вісті тема дня для вас тоді працює Анна Чорненко. Сьогодні ми знову торкаємося тему духовної, а саме будемо говорити про турботу про близьких як священний обов'язок кожного християнина. Тож саме тому церква в благовість об'єднала навколо себе понад дві тисячі християн, і чимала частка цих людей віддають себе служінню у церквах, у дитячих будинках, у будинках пристарілих, у сиротинцях тощо і це просто неповний перелік справ цих людей, і саме тому. Ось Цій темі як об'єднати людей навколо ідеї допомагати ближнім? Ми і запросили в нашу студію гостя Це Віталій Дмитрович Фолій, старший пастор церкви благовість, доктор Богослов'я. Скажіть, будь ласка, ось тема турбота про близьких, який що є священним обов'язком кожного християнина? Наскільки це взагалі є важливим? Наскільки це є вагомою складовою життя кожної людини? Потрібно цьому віддавати себе чи ні? Я рад снова с вами общаться, снова беседовать, говорить и говорить о ближних наших, чтобы как-то им помочь. Однажды Христу задали вопрос, а кто ближний мой? Ближний тот, кто нуждается в помощи. И наша жизнь, и наше движение на этой земле, оно наполнено, должно быть наполнено добрыми делами. И она должна быть озабочена тем, чтобы ближние наши, они чувствовали, что они не одни. В нашей церкви очень много людей. И по всей Харьковской области мы имеем свыше 100 церквей, в которых тоже есть определенное количество людей. И я всегда стараюсь объяснить одно, что желание нашей церкви и нашего объединения, да не только нашей церкви, я думаю, все церкви, которые в городе Харькове, они думают об одном, как помочь ближним, помочь людям в домах престарелых, детских домах, приютах. Как помочь тем, кто взяли деток на свое обеспечение в семью счастливую из детского дома? Как помочь тем, которые за грани бедности, нищеты или через лихопадение оказались за чертую нищеты и тяжелых обстоятельств? Я не могу не вспомнить сестру Валентину, Светлану, которые сегодня ухаживают в 17-й больнице. Там оказалось три человека, которые не нужно никому. Их парализовало, и они остались как обреченные на смерть. Но эти женщины посвятили себя подобно матери Торезы, чтобы помочь этим молодым ребятам. Они не говорили, они не общались, они просто лежали и ожидали конца своих дней. Но они усиленно молились о них. Но молитва это малого. Они приложили все старания, они ухаживали за ними. И на сегодняшний день, когда я слышу о том, что они уже говорят, о том, что они поднимаются, о том, что им стало лучше, мне стоит вопрос, зачем они это делали? Они не знают этих ребят. Они их никогда не видели. Их сердце повлекло в эту больницу, чтобы помочь просто кому-нибудь. И они увидели этих людей, которые со чертой страшной убогости. Что влекло их? Добрые дела. Христианство подтверждается добрыми делами. И в нашей церкви не только это служение. Мы очень много помогаем тем людям, которые нуждаются в духовном исцелении. Сколько женщин, которые сделали аборты, и остаются наедине с собой, никому не могут об этом сказать, а внутренней тайной боли. У нас есть такое служение, где мы общаемся с этими женщинами. Сколько таких мужчин, которые приняли неправильное решение, ушли в другую семью. И кто им поможет выйти с этого тупика, тоска и боль, которых забивает? А это было поспешное решение. И у нас есть такое служение. Кто поможет тем женщинам, которые имеют детей, и при жизни детей они одиноки? Мы служим этим людям и проводим с ними служение. И поэтому, имея разные массы служений, мы хотим сказать, что церковь предназначена помогать людям, служить людям через добрые дела. Ибо христианство подтверждается не словом, оно подтверждается делами. Вера без дел мертва. Італій Дмитрович, ось наскільки я знаю, у книзі пасторське служіння» говориться ось власне. Турбота про ближнього, будучи священним обов'язком кожного християнина, це заявлено у нашій темі. Знаходить ще й своє предметне вираження в пасторському служінні. Тож я для себе роблю висновок, що особа постать пастора є власне ключовою. Розкажіть, як ви прийшли до того, аби допомагати людям і буквально служити близьким людям? Це ем, особа, видимо, призвання. чтобы понимать в пасторском служении, что ты в первую очередь не живешь для себя, а живешь для людей. Знаете, когда мы смотрим на Иисуса Христа, то и на апостолов всех, то написано, они оставили все и последовали за Иисусом. И стоит вопрос, что их влекло оставить все и пойти. Их влекло призвание. Они понимали, что они должны выполнить великую миссию на Земле, проповедовать Евангелие. И Андрей первозванные, это святой человек, который принес нам благую весть на Украину, что повлекло его оставить и в такую далекую страну приехать. Доброе дело — это помочь нам с вами уверовать в Иисуса Христа. Мое призвание — это внутреннее. Мне сложно его объяснить, но это внутреннее. Понимание того, что я должен служить людям и помочь людям среди того, что происходит сегодня, хаоса духовного, морального, я понимаю, что мы должны сегодня послужить тем, кто ищет этой помощи. И это внутреннее, и это сложно объяснить. Но это внутреннее призвание, понимание, это влечение. Да и, и, и в общем сказать, я даже не представляю, как без этого жить. Это внутреннее, посвятить себя людям. Сергій Дмитрович, на початку програми ось я назвала такі цифри, що у благовісті більше двох тисяч парафіян. Я додам ще тут 100 служителів, 150 домашніх груп. Власне, до ось цих служителів. Скажіть, будь ласка, це ж ваші вихованці. Як ви їх наставляли, і головне, на що ви наставили цих працівників церкви? Давайте навіть так скажемо. Всіх священнослужителів нашого об'єднання, в яких знаходиться більше 250. Навіть так, навіть більше. Да. Так? В об'єднанні. Більше 250. это священников, которые посвящены на служение, я всегда хочу одному научить их, чтобы они оставались людьми и помнили об одном, что нужно любить людей. Чтобы люди смотрели на них, они понимали и разумели то, что они всегда могут прийти открыться, что они всегда могут прийти с ними пообщаться, и что ты, как пастор, всегда готов принять, услышать. Я чисто скажу за себя, я об этом учу всех. И я прошу всех, чтобы меня услышали священнослужители. Мой телефон работает круглосуточно. И мне звонят очень часто, в 2 часа ночи, в 3, 4 часа ночи. И просят приехать, потому что человек умирает. Или человеку нужна тайная исповедь. Или просто человеку помочь. Я это делаю всегда с радостью. Этому я учу всех священнослужителей. О том, что они не боги, чтобы управлять людьми. Они священники, чтобы служить людям. Я не только этому учу. Я учу людей, будьте людьми. И живите так, как живут люди. И не отделяйте себя от людей. Если ты как священник ездишь на такой машине, в которой не ездят твои прихожане, то ты не священник. Потому что священник должен жить уровнем тем, которые живут прихожане. Чтобы они тебя полюбили, открылись и потянули за тобою, они должны увидеть, что ты близок к ним и близок к их проблемам. Это тяжело, это трудно. Ну, я благодарен Богу, що мої священники, яких я вас пітую, они слышат меня. мене, то не служать людям. Добре, а ось запитання, напевно, навіть трошечки особисте. Життя надзвичайно складним є, і ось ймовірно, що у вашій пасторській практиці були такі випадки, коли треба турбуватися про людину, піклуватися про неї, але це. Незручно. Буквально незручно. Це йде в розріз з вашими, можливо, якимись інтересами, можливо, вашим інтересами цілої вашої родини. Як ви з цієї ситуації виходили, і як взагалі повинен в такій ситуації робити християнин? Християнин завжди готовий відвернути и посвятить себе окружаючим. І моя сім'я, я вдячний Богу, вони дуже розуміють мене. у мене є фермерське господарство і я маленький фермер. У меня 350 кустов винограда, сортового винограда, большого, красивого. У меня очень большая ферма овец, свиньи, козы, птиц очень много. И есть другой любительской птицы, павлины, фазаны. И на протяжении зимы я себя подготовляю. К тому готовлю, чтобы в течение лета принять обездоленных с детского дома, приюта, у себя на даче. Я ее называю церковной дачей. Принять там людей за чертой бедности, принять там людей оставленных. И то, что я целую зиму взращиваю, я на протяжении лета его сбываю, и его едят бедные, нищие, одинокие, с дома престарелого. И я так рад, и моя семья рада. Я понимаю, что это ущерб. Я мог бы продать, это стоило больших денег. У меня больше ста ульев пчел. И я с радостью говорю о том, что я могу достать бетон -нода и в течение недели его раздать. А в течение месяца четыре бетона, и его съедают снова бедные, за чертой бедности, нищие. И моя семья понимает, что это деньги, но деньги — это не богатство. Богатство человека — это открытое сердце. Когда ты служишь людям, и когда ты смотришь на бедных людей, и они насыщаются пищей, это великая радость. Это ущерб, это меньше денег. Но послушай, деньги — это зло. Перебретай сокровища на небесах через добре дела і віру в Ісуса Христа. Добре, давайте тоді таке узагальнююче трошки питання. Чи існує таке поняття взагалі як кодекс пас пастора? А, ось можливо, ви служителі церкви, яких виховуєте, вже було питання на що наставляєте, але ось так по поличках кодекс пастора, яким він має бути ще раз. Біблія чітко прописує, яким має бути пастор, священник, епископ і просто служитель церкви. И когда я сейчас буду говорить, каким он должен быть по библейским принципам, это написано, и мы его исполняем, когда благословляем людей на это служение. Но внешне людям это мало видно. Я хочу тебе добавить и сказать, вне кодекса того, что там написано, мы должны быть ближе к людям. Пастор должен быть приветливый, он должен быть открытый. Он должен быть радушный, он должен быть гостеприимный, он должен быть тем человеком, который готов все служить и днем, и ночью. Там не прописано подробно о кодексе библейском, когда мы священнику благоставляем. Но послушай, это то, что неотъемлемо к этому кодексу. Там написано муж одной жены, целомудренный. Я добавляю к этому и говорю, открытый, щедрый, не алчный, не жадный. Он не должен иметь 10 дач, он не должен иметь 3 машины, он не должен ездить в самой крутой машине. Пастор, это то лицо, на которое вас смотрят и которому должны поверить. А чтобы поверить, живет. он должен жить так, как живут рядом с ним люди. Тогда поверят люди и кодексу твоему жизни поверят все. А вот скажите, много же людей есть таких, кто зневерился в цер, самое в церкви, сам в, в пасторе зневерился, и тому убирают для себя просто Звертатися до Бога у молитві. Просто в молитві не йти до церкви. Скажіть, будь ласка, ось е, якось е, безпосередньо маєте спілкування з Богом, чи потрібен пастор? Для чого потрібен пастор? Я би немножко інакше сказав. Чоловіку нужен не пастор, а чоловіку mm -hmm. на церква. Потому що церква создал Бог. сьогодні приткнулися на якомусь то чи или священники, не має значення, они приснулись в человеке, а человек остается человеком. Хоть пастор, хоть мы с вами, и любой простолюдина. Ты остаешься человеком, и тебе свойственно допускать какие-то в жизни ошибки. И если ты допустил ошибку, а в тебе кто-то разуверился, это не ЧП. У тебя есть самое основное, ты должен держаться в церкви. И второе, немаловажно, ты должен иметь в себе наставника. Это тот человек, который тебя духовно направит, посоветует, подскажет. Это тот духовный человек, который за тебя помолится, который готов будет вместе с тобой нести твое бремя. И твою ношу поможет тебе духовно нести. Для верующего человека очень важно быть в церкви, в теле Христовом. И второе, очень важно, иметь попечителя духовного наставника. Может быть, даже там может быть и не священник. Другой мой друг, не дело в священнике, а дело твое в отношении с Богом. Когда нам не хочется ходить в церковь или служить Богу, мы говорим, а я разуверился в ком-то. Послушай, ты разуверился, потому что ты сам такой. Разувериться в ком-то можно. А ведь отчет будешь давать за себя лично ты, а не он за тебя. Поэтому служи Богу на земле и ходи в церковь для того, чтобы тебе приблизиться к Богу. Не имеет значения, в какую церковь. Самое основное имеет отношение с Богом. Виталий Дмитриевич, насколько я знаю, вот на сайте вашей церкви, на сайте благовесть нужен много посыланий, весыланий до Матери Терезы. Скажите, а вот для вас есть и какие есть зрелищ пастора, ваш особистий приклад? Для меня много ставили примеров в жизни, посвящения своего. Конечно, искренне скажу, для меня остается примером Христос, апостолы, ученики. Матерь Тереза, она мне оставила свет, как посвященный женщины в служении. В моей жизни были духовные наставники, это Стахов Иван Иванович, это Лысюк Николай Романович, это Бондаренко Анатолий, это Мельник Николай Адамович, это те священники, которые шли впереди меня, которые оставили добрый и вдохновили во мне вот это доброе стоять и не колебаться. Потому что быть священником, выстоять священником, это очень тяжело, потому что мы терпим очень большие натиски а помогает только в этом во всем один Господь. И смотря на наставников наших, мы подражаем вере их и идем за ними. И я благодарен тем людям, которые ставили добрый след для меня и вдохнули мне веру. А вот скажите, пожалуйста, вы бы хотели, чтобы ваши дети, хотя бы кто из них, стал пастором? Продолжил вашу справу. Я благодарен Богу, что в моей жизни есть последователи. Мой старший сын приемный, он несет служение в сиротском служении, и он служит детям-сиротам, и он о них заботится. И он уже помощник пастора. Я благодарен Богу, что мой средний сын, он тоже уже помощник пастора, и он работает с молодежью и несет служение с молодежью. Не с деньгами имеет дело, а с молодежью. Он служит молодежи в футбольной команде, он служит молодежи в различных, различных программах, он служит молодежи и дети в лагерях. Он постоянно думает о молодежи, как их через различные методы приблизить к Богу. Поэтому мой меньший сын, он уже в служении также. Я рад, что мой дом, он служит Богу, а моя жена, которая всегда помогает мне и моим детям в нашем служении. Добре, я дякую, що ви знову ж таки знайшли час, завітали до нашої студії і провели таку лекцію. І нагадали нашим глядачам про те, що треба треба спілкуватися, треба згадати про близьких людей і не думати про тільки лише себе. Адже на життєвому шляху постійно людина потребує когось близького, однодумця, товариша, батько, матір. Пастора. І ось, цитуючи відомого філософа, я хотіла б сказати, що церква висуває осіб духовно обдарованих, що мають багатий досвід, проникливість і відповідне покликання становищів церкві. І тож, наостанок нагадую, що нашим гостем, гостем, навіть вже можна сказати, ведучим нашого постійного циклу духовних програм, був Віталій Фалій, це старший пастор церкви Благовість і доктор Богослов'я. Знову ж таки, дякую вам. Будемо прощатися. До побачення, до наступних зустрічей. Наталі Болгар жіноча класика для тебе. Успішною та сучасною. Партнер показу журнал «Лакшері 5 зв'яз діамант, кожна грань якого – це ексклюзивність Блиск та розкіш. Партнер показу Вода Слобожанська. Якість води це якість життя. Партнер показу Ін'ян. Журнал про сучасне життя.